очень пасынком выходился на сцену. Эта песенка называется «Про кота Гаврюшу». Я уже говорил, это у этой девочки большое будущее. Плохих не держит. Где? Ну что ж вы меня так путаете? Соня Дятлева, на сцену. Аплодисменты. Красоточка, красоточка. Шутка мягкая и слюша, он высокий и большой, рыжий хвост трубой, любит с мячиком играть, подложиться на кровать, кошачий конь мостовый нас встречает у порога. Наш рыжий кот песни на ночь поет, и по песне до утра засыпает детвора. Такой чудесный год, третий год у нас живет, третий год у нас живет. Называется Гаврюша, он веселый и послушный, молоко из плюса бьет, утром раньше всех встает, глаза ему придет этот умный добрый кот. Он не учит, просит кушать, приходи концерт послушать. Наш мурлыка рыжий кот песни на ночь нам поет, и под песни до утра засыпает детвора. Он такой чудесный кот, третий год у нас живет, третий год у нас живет. Наш мурлыка рыжий кот песни на ночь нам поет, и под песни до утра засыпает детвора. Он такой чудесный кот, третий год у нас живет, третий год у нас живет. Третий год у нас живет. Вот такой чудесный кот. Ну понравилось? Хлопайте, не стесняйтесь. Юные таланты на сцене такой прославленный Центрального дома народных искусств. Сонька, ты прелесть. Я хочу сказать по секрету. Сегодня вышла моя детская пластинка, где Соня поет целые 3 песни. Пластинку мы это вам сегодня покажем. Цветы подарите ей, пожалуйста. Цветы подарят, даренные не дарят, Паша. Я это сам должен принести. Это Паша Корсаков, кстати, замечательный пародист, артист советской эстрады, мой большой друг тут подсказывает в черных очках. Ты думаешь, что очки я делал, я тебе не угадал? Угадал. А тебе большое спасибо. Она бриллиант. Аплодисменты. Ну так как Соня здесь выступала, мы продолжаем нашу детскую программу. Можно, да? Я сейчас хочу пригласить на сцену Настю Дудову.